Так, друзья, даю приору. Вроде бы небольшое, как бы было здесь перетертость. Но в чем сложность? В чем сложность? В том, что нужно снять всю магистраль. Ну, не всю, а вот эту часть. Она прикручивается к осушителю, а к осушителю она приварилась. То есть вот с утра я ее нагревал, замачивал, ВДшкой заливал, потом нагревал, остужал. И только вот, не знаю, ну, уже после обеда она поддалась. То есть я ее прогрел, кое-как там открутил. В общем, все, сейчас собрал уже на место. Все работает как часики.